Друзья, смотрите, какое классное решение придумал застройщик при монтаже отопления. То есть трубы выходят не из стены, как полагается, а из пола. И закрывается вот такой вот порнографией. Я такое вижу впервые, но забавно. Неужели нельзя вывести это все дело из стены, чтобы можно было легко протирать, чтобы ровный плинтус лежал, чтобы было все красиво, практично и как у людей?